Представители знака зодиака Рак, здравствуйте, мои дорогие. Таро прогноз, гороскоп, события до конца года. События до конца 2023 года, второе полугодие. Давайте узнаем, каковы подсказки карт. Конечно, будем реалистами. Любой прогноз лишь прогноз, но я надеюсь, что метафорические образы карт и ваша интуиция, а вы очень интуитивные люди, какой-то пазл сложится у вас, или инсайт вы все равно получите, или мы вместе с вами проведем, надеюсь, приятное время. Давайте узнаем. И я должна сказать, что на канале есть на второе полугодие видео. Там одна карта на месяц, но тоже какую-то картинку может такую дать. Может быть, для кого-то это важно. Поэтому, если перейдете в плейлисты, так и называется второе полугодие, можете посмотреть как и по знаку зодиака, так и по асценденту. А мы идем дальше. И давайте узнаем. У нас сегодня 5 колод. Специально, чтобы не смешивались энергии. Я так решила сделать. Что важно знать? Или что будет для нас в приоритете на второе полугодие 2023 года? Что до конца года, может быть, у нас будет важным колесо фортуны, изменение в пространстве. В первую очередь, это те события, которых мы не изменим. Нас что-то будет подталкивать принять важное решение или действовать определенным образом. Может быть, как на развилке судьбы мы стоим, да? И если бы раньше мы думали, а как, а что, много каких-то мыслей разных, а здесь именно обстоятельства словно нам будут давать какие-то подсказки. И ведь, знаете, именно в этой колоде классического Таро это карта шанса. Поэтому все принимаем. А дальше, видимо, разберемся. Ну, как раз ваша интуиция, я думаю, она вам даст правильное направление. Когда многое непонятно или какая-то турбулентность вокруг нас, как раз нам помогает наша интуиция выйти как из какого-то зависимого состояния, из сложной ситуации, которая долго не развивалась. Наверное, будет подсказкой. Если мы пытались несколько раз сделать какое-то дело или к какому-то проекту, мы все приступаем, а он все вот застрял и не движется никак. Вполне вероятно, нам в ту сторону не надо. А для кого-то из вас действительно это, выйти из какой-то зоны, словно ограничений. Такое тоже может быть. Вообще ограничения, они чаще в нашем сознании. Давайте я сама достану карту, и мы узнаем. Что же важно знать до конца года? Королева жезлов. Для кого-то может быть конкретные дела, может быть, это ваш партнер по бизнесу, или это ваш партнер по личной жизни, или каким-то образом есть конкретный человек, который рожден под знаком зодиака, стихия огня, Овен, Лев, Стрелец. А может быть, это вы сами, может быть, это ваш асцендент. Тогда какая-то история в отношении вас проиграется. Но если мы так говорим, вообще про энергетику, что важно знать? Знаете, что первое отличает королеву жезлов? То, что она определенной притягательностью обладает. Вот этот самый магнетизм в человеке, когда хочется с ним дружить, иметь общие дела, когда хочется говорить, рассказывать, о себе рассказывать. И самое главное, наверное, значение: королева жезлов умеет хранить тайны, как свои, так и чужие. Поэтому все-таки нам выпала для нас, правда, эта карта, и это где-то можно воспринимать сразу как совет: хранить тайны, как и свои, так и чужие, никому не распространяться. Что мы собираемся делать? Счастье и удачу, они любят тишину. Успех тоже где-то поначалу требует тишины. Мы как будто не должны афишировать то, что у нас стоит в планах. Немножко быть на своей волне. И вот как раз тот черный кот, который рядом с королевой расположен, он нам и говорит о том, что, где-то, видимо, обстоятельства будут разные, может быть, будут и ситуации такие неоднозначные, поэтому наше молчание, оно как будто золото, оно нас убережет, где-то так может проиграться. А вообще по этой карте, если мы говорим, королева жезлов, она наиболее удачлива, дела, работа, бизнес и деньги, особенно решение каких-то денежных, финансовых вопросов. То есть это, можно сказать, больше направления, ваши, которые вот личные амбиции какие-то, или то, что для вас осуществиться должно. Для вас это очень важно. И у нас как будто это все получится.
Не про любовь нам в этой карте говорят, нет, а как раз про какую-то самореализацию. Это очень важно. И давайте мы тогда достанем еще одну карту, чего не избежать, или неожиданности. Какие неожиданности нас ожидают до конца 2023 года, или прогнозируемые, в какой сфере, может быть. Да, правда, могут быть какие-то, именно опять же нам повторяют, как колесо фортуны нам, наверное, не случайно перевернулось. И я сказала, это карта шанса. А здесь на самом деле нас подталкивают какие-то события принять решение. И по карте башня это значит, будет что-то происходить в пространстве или в обстоятельствах вокруг вас, когда вам нужно будет быстро принять решение, словно какая-то возможность появится. И если в дополнение к колесу фортуны, эта возможность придет не так, как вы ожидали. То есть есть все-таки башня, и есть как разрушение, какой-то прежний либо порядок, либо какая-то структура, все-таки башня, да, она меняется. У кого-то это могут быть изменения на работе, например, начальник поменялся, правда, руководитель, или еще какие-то события, может быть, в вашей личной жизни. Вот вы на это не влияете, но каким-то образом это нужно додумать, потому что для вас это как подсказка. То есть, если какие-то перемены происходят вокруг нас, ну, наверное, знаете, мы не можем где-то спустить на тормоза и подумать, что ну вот сейчас что-то восстановится или сейчас что-то изменяется. А нет, тут если изменяется, как будто от нас какие-то конкретные действия должны ожидаться. И по этой карте есть такой момент, что вообще это карта свободы, но на какой-то период времени мы можем словно, ну так быть в невесомости. У нас же тут двое как будто падают, то есть они тоже свободны. Прообраз тюрьмы и башни, по сути дела. Но с этой свободой, как ее применить, каким образом, еще пока нам может быть непонятно. Поэтому, когда выпадает эта карта, нам сразу советуют не делать больше одного шага за раз. Нам придется приспосабливаться к каким-то новым условиям, ситуациям. Может быть, новые законы будут, может быть, какая-то новая система иерархии. Но есть вот то, что мы вынуждены учитывать. И опять же, нас вот это, какие-то изменения, они будут для нас благоприятны. И значит, где-то храбрость, мужество от нас явно потребуется. Где-то не растеряться. У вас два старших аркана, если я, опять же, учитываю колесо фортуны. И они взаимосвязаны. Значит, какие-то перемены. И если даже, мои дорогие, представители знака зодиака Рак, для кого-то это камни с неба, то для вас это новые возможности. Держите руку на пульсе, это точно. Давайте мы узнаем события до конца года. Тут аж 3 карты у нас перевернулись. Где-то вот двойка пентаклей. Но это жонглер, игра с деньгами, поэтому с деньгами аккуратно, не тратим. Где-то по королю мечей можем и мы, допустим, обратиться в высокие инстанции или контактировать с высокими чиновниками, с представителями власти. Решать вопросы, кстати, по здоровью мы тоже можем. Но это все совершенно необходимо, чтобы, опять же, выйти из какой-то подвешенной ситуации. Поэтому важно будет, наверное, в нее не попасть. И в зависимости, видимо, с учетом предыдущих карт, если мы, наверное, ну, достаточно обладаем долей мужества, храбрости, быстро принять решение с учетом тех обстоятельств, которые вокруг нас развиваются, держать руку на пульсе и словно решиться на что-то, правда? Или на что-то, как словно мы на развилке можем стоять, и нам нужно будет выбрать, куда. Прямо идем, направо, налево. Вот такая развилка судьбы, она может быть. И мы не должны застрять надолго, и, кстати, должны принять правильное решение. Но приготовиться к тому, что нам придется где-то лавировать, жонглировать, быть гибче, быть легким на подъем, пробовать себя в новом деле для того, чтобы как будто новый статус отстроить. Может быть, это люди будут новые, и нам придется тоже где-то с ними находить контакты, а может быть, нам придется поменять вид деятельности, работу или род деятельности, род занятий. Вот это все как бы для вас, видимо, тоже имеет значение. Вот такие могут быть как варианты развития событий до конца года. Ну, давайте я сама достану. Итак, каковы же новые события до конца 2023 года или на второе полугодие?
что это за событие в целом или какой сферы жизни это может касаться. Личной жизни. Вот что бы ни было, правда, хоть камни с неба, у вас выпадает десятка кубков. Это карта счастья, это карта любви, это карта вообще баланса по всем сферам жизни. Когда мы остаемся довольными и как тем, что мы совершили, так и где-то окружение наше близкое, оно нас тоже радует. Мы словно заодно тут со своими близкими людьми. И значит, новые, если мы говорим события, у кого-то новая семья, у кого-то просто новая история любви. Такое тоже может быть. Давайте мы достанем еще одну карту. Вообще десятка кубков это ведь, как знаете, итог какой-то. И поэтому кто-то из вас, если вы долгое время встречались, допустим, да, дружили, ваши отношения какое-то время уже длились, вы уже знали друг друга, то здесь вы решите их перевести на новый уровень. Давайте. А чем нам, что запомнится в этих событиях? Опять, вот его величество выбор. Причем этот выбор мы должны сделать где-то, знаете, не под воздействием чьих-то советов, например, или как принято, может быть. Вот это тут не имеет значения. Нам придется сделать где-то сердцем, душой. Не случайно у нас как будто и глаза закрыты, и не вижу, и не слышу. А вот где мое хорошо? Правда, перед выбором, перед развилкой судьбы, как будто вы можете оказаться и именно этим запомниться. Какое-то время, может быть, у вас была возможность не принимать какого-то решения важного. Может быть, и проблема или вопрос, тема какая-то для вас не нова. Но раньше можно было как-то, ну, отложить на потом. А вот тут до конца года вам придется с чем-то определиться, мои дорогие, это точно. Давайте мы узнаем на колоде Таро Иллюминатов, что нам будет помогать до конца 2023 года. Что будет в нашу пользу? Итак, что нам будет помогать во втором полугодии 2023 года? Что нам подскажет? А знаете, нам будет что помогать, когда мы словно какой-то гештальт закроем, какую-то историю прежнюю, разочарований или, ну, может быть, и каких-то потрясений, потому что по тройке мечей это всегда то, что было в прошлом. Это какая-то очень ранящая ситуация, из которой мы длительное время выходили. И мы здесь как раз, если мы в значении, что нас будет радовать, что что-то печальное, то, что со знаком минус для нас окончательно завершится. Мы словно исцеляемся, потому что по тройке мечей значение идет такое, что мы уже не воспринимаем остро. Мы переводим как раз какую-то болезненную ситуацию просто в опыт. Нет чувств, ничто не ранит. Уже отгорело, отболело. И действительно, просто как какой-то свершившийся факт. И вот нас, именно если мы говорим, что нас будет радовать или что нам будет помогать. Вот помогать, если в значении, мы не повторим какой-то печальный опыт. А радовать нас будет именно тот факт, что это закончилось. Вы, правда, развилка какая-то? Давайте еще спросим так, что запомнится. Нет, что будет нас радовать? Ну, продолжение, вот как раз, что мы как будто развернемся, можем развернуться на 180 градусов. Как раз это мелкая карта, и это карта апатии, того, что у нас не получилось. Или мы хотели, может быть, считали, что принадлежит по праву нам, или нам это было дорого. Но вот есть какая-то реальность. Видимо, пока вы смотрите видео, сейчас еще где-то середина проекции года, вы с чем-то не готовы проститься или не готовы принять какое-то важное решение. Но вот до конца года вы точно определитесь, либо вас подтолкнут обстоятельства. И вам потом будет, понимаете, совершенно другой интерес. Ведь вот уйти окончательно, как от тройки мечей, ведь это в позиции, что нас радует или что нам помогает. Так вот, как раз помогает какой-то печальный опыт, который мы не повторим, и что-то печальное для нас просто заканчивается. И это само по себе уже хорошо. Что нам может помешать? Давайте узнаем, какие
Сюрпризы, может быть, со знаком минус, или, может быть, это мы сами себе можем помешать. Такое тоже бывает. Что нам может помешать во втором полугодии 2023 года или до конца года, в оставшиеся месяцы 2023 года. Итак, что нам может помешать? Карта мага. Да нам тут вообще ничего не мешает. Это мы сами можем кому-нибудь помешать, мои дорогие. Правда. Мы тоже, кстати, можем столкнуться с людьми-манипуляторами. Но тут и вам-то равных нет. Вы любую ситуацию перевернете так, как вы хотите. Нет того, чтобы для вас было проблемой. Любую проблему мы здесь решим. Как и опыт какой-то не повторим. Как и окончательно простимся с какими-то, со знаком минус, эмоциональными такими состояниями, которые нас, может быть, выбивали словно из колеи, на что мы реагировали, опять же, пропуская через себя, через собственную душу. А теперь ведь маг, он хладнокровен. Его зацепить за что-то его практически невозможно. И он идет туда, куда он хочет. И действует он теми методами, которыми он пожелает. И, кстати, никому ничего не рассказывает, что он собирается делать в этом плане. Где-то энергетика королевы жезлов, вот этот черный кот. Но где-то в чем-то напоминает мага. Никто не знает, никто не догадается. Видимо, для вас это где-то будет тоже сильная сторона. И если мы никому ничего не афишируем, то мы практически неуязвимы. Нам ничто не может помешать. Даже если мы сталкиваемся с людьми, которые тоже искусные манипуляторы, ну, так мы сразу их увидим. И поэтому будут правильные какие-то как и действия или просто тактика общения. Давайте мы еще узнаем, какие сложности могут быть. У кого-то могут быть сложности, к примеру, оформление документов или какие-то походы, может быть, к чиновникам или высокие инстанции для нас. Мы что-то будем тут решать, правда? Может быть, документально какие-то вопросы. Может быть, нам придется где-то столкнуться с представителями власти. Не без этого, но вы в энергиях мага. И поэтому, в принципе, мы сумеем обойти. Даже если, ну, где-то какой-то, допустим, был закон, а выходит подзаконный акт, который нас в чем-то ограничивает. Значит, мы тоже найдем путь, как обойти эти острые углы. Или как это вот, ну, сделать или оформить тот или иной документ, решить тот или иной вопрос. Все это красиво. То есть у вас будут для этого возможности. Но абсолютная вера в собственные силы вам будет точно помогать. Но если мы где-то не верим, это то, что нам дается точнее. Ведь маг – это старший аркан. И поэтому у нас такие энергии будут. А вот как мы ими воспользуемся, будет уже зависеть от нас. Поэтому в себе точно не сомневайтесь. Не допускайте никаких вот отрицательных мыслей, потому что когда выпадает карта сила или карта мага, самое главное исключить самокопание, иначе мы себе чего-нибудь наколдуем, буквально того, что не надо. Давайте мы с вами узнаем период перехода. Это у нас колода 78 дверей. Какие двери будут передо мной открыты? В преддверии уже 2024 года. Или, наконец, где-то туда ближе к окончанию, какие двери или возможности передо мной тоже откроются. Итог своего рода какой будет. Нам придется действительно делать выбор. Посмотрите, как выпали карты. Двойка мечей, и это тоже так она выглядит. Это карта в колоде 78 дверей. И у монашки, которая открыла дверь и увидела плачущего ребенка на пороге, тоже сложный очень выбор. И двери-то ведь открыты в этой колоде. Принципиальное как бы значение имеется в виду. Дверь, открыта она или закрыта, и ключи, нужны ли они. Так вот тут мы сами как будто открываем какую-то дверь, так вот аллегорически говоря, и мы видим какие-то возможности. Но эти возможности, они не входят в наши планы. Может быть, нам не говорят, но, может быть, она всю жизнь мечтала стать кому-то доброй матерью, о ком-то заботиться. И мы можем какие-то наши принципы поставить под сомнение, а тем ли я занимаюсь, а правильно ли я дорогой шла. Для нас пространство даст какую-то такую возможность, которая может быть сродни нашей мечты.
Вот та мечта, которая, может, с детства, с юности идет. И мы где-то уже ее так это подальше задвинули, были уверены, что это не может осуществиться. А здесь какой-то альтернативный вариант перед нами откроет именно какую-то возможность самореализоваться или что-то совершить, что-то сделать. Но мы можем растеряться, потому что к нам это приходит, ну, совсем не так, как мы этого могли предполагать. И наша судьба тут действительно как на пороге судьбы. Конечно, нам карта говорит, она заберет плачущего малыша, она не оставит его снаружи в холоде и в сырости. Но что она будет делать с этим потом, это решит она сама. Вот и у вас какие двери? У вас будут открыты двери, вы их сами как будто откроете. У вас будут возможности, и вы чувствовать будете себя на тот момент очень уверенно. Может быть, и какие-то будут темы вашей жизни или стороны вашей жизни, которые вам будет сложно менять. Или будет желание ли менять, изменять что-то. Нас может притормозить где-то тот момент, что у нас все определено, устоялось. А тут как будто врывается в нашу жизнь, ну вот нечто сродни вот такого плачущего ребенка на улице. И мы можем на какой-то момент растеряться. Поэтому делайте выбор сердцем и душой. Ну да, какая-то развилка у вас, мои дорогие представители знака зодиака Рак. Знаете, я уверена, вы будете знать уже, какой выход, выбор. Тут больше, вот если все карты вообще проанализировать, тут как будто нужно решиться на что-то. Вот именно решиться. Здесь элемент храбрости, мужества. Иногда, знаете, по карте башня, пусть не в этой колоде, а в другой колоде. Вот, кстати, в колоде 78 дверей. Там идет значение по башне такое, что башня рушится, но мы успеваем спастись. Вот кто знает, может быть, вот такая ситуация где-то и у вас, когда, ну, просто промедления вот никакого не должно быть, и быстро, как и события развиваться будут, и ваше решение, но тоже должно быть таким острым, четким, рациональным, продуманным, но не растянутым по времени. Ну, давайте мы спросим, тем не менее, что я смогу осуществить. По восьмерке кубков нет ничего невозможного, особенно в этой колоде. Как будто нет закрытых дверей. Вот посмотрите, одни двери мы открываем сами. И дальше мы принимаем решение. А по восьмерке кубков мы идем вперед. Кто-то осуществит переезд. Поездку может быть очень далеко, кто-то поближе, кто-то поменяет работу. Ваша жизнь, мои дорогие, может за вот эти полгода измениться кардинально. Отчасти, повторюсь, потому что, ну, вот обстановка к этому способствует. А для кого-то из вас это, знаете, ваше будет внутреннее состояние, когда я больше не хочу, как раньше. Я просто иду вперед. И эта карта нам как раз, посмотрите, врата как будто открыты. Тут не двери, а целые врата. И весь мир. И мы должны увидеть какие-то новые грани возможностей своих собственных. Не застрять в каком-то прошлом. А вот так буквально налегке, может быть, быстро собраться куда-то и поехать. Кто-то поменяет работу из вас, может быть, для кого-то откроются новые возможности по вашему творчеству, или кто-то решит заниматься бизнесом, кто-то, может быть, изменит свою личную жизнь, но есть момент ухода. Для кого-то это может проиграться, когда мы поменяем наше окружение, нас будут окружать другие люди, может быть, вообще какая-то другая даже история, другая местность у кого-то проиграется так. И еще по этой карте есть такое значение, что мы как будто ищем решение как раз вот этой самой развилки, и мы ее находим. Но что это будет? Кто-то из вас словно Соломоново решение будет принимать, а для кого-то это будет решение проблемы, той проблемы, которая похожа на Гордиев узел. Поэтому у каждого немножко какие-то свои будут задачи и действия. Но вообще самое главное направление – быть счастливым. И ведь это у нас выпало, в принципе, как событие, новое событие, которое нас ожидает до конца 2023 года. Перекладывайте на себя, мои дорогие, и будьте счастливы и любимы всегда.